Вот так, но не в такой тональности, как я. Ну, вроде. Блин, я думала, это гел. Да, красненький. А зачем он по этой хрени стучит? Потому что он гений. Какой красавец. Раскалывает. А видишь, что он делает? Просто стучит. Просто стучит. Прикольно. Сейчас почесаться ему захотелось. Инстинкт, наверное, какой-то. Сидеть на какой-нибудь штуке и стучать по ней. Но типа. Йотакута. Это обычная утка. Нет. А? Нет. Ну, чешется она смешно. Я не пойму, это случайно не та же с потолком? А, сюда плывет, да? Я на другую смотрел. Ой, а я на ту, которая ныряет.
О, это те же вот эти вот коричневые, прикольные. Мне кажется, ныряет вот здесь. А вот это ближе. Опять нам не видно. Сейчас она вынырнет опять. Наверное. Как появляется. Появилась Слав. Слав, она необычная. Только она ныряет. Ближе снять. Где он? Блин, я его не вижу. Ты видишь? Думаю, да. А вон, он садится. Охренеть. Ты на видосик? Да. Прикольно. Там журавль. Кто это? Ну, это похоже на какого-то ворона. Прикольно. Ворон. Или галка, не знаю. Это крупноватая для галки. Поглядим, куда сядет. Ой, она на воду, смотри, села. Прикольно. И все к ней плывут. А? Все к ней плывут. Ну да, крупноватая для галки, согласен. Это вообще не галка. Ну, так на фоне других птиц она крупновата. А поснимай еще вон тут делает. Ее прогоняют, видимо. Они дерутся там, что ли? Еще кричат, смотри-ка. Все еще слетаются, смотри. Да. Не особо довольна этому огромному ворону. Да, кричат. Счет-то сколько птиц, вообще пипец. Сколько там? До хрена их. Ой, а это прям перед нами так и выныривает. Такая маленькая. Малик? Водомерка? Наверное. Нет, водомерка вон, но это типа комарик такой. Может, это рыбка была? Вот я ее снимаю сейчас. Где, Слав? Под водой вон, я вижу, плавает. она плавает. Фига себе, какая она светленькая. Да. Лягушки могут быть ядовитыми, блин. Теннисы. Ну, фокус. О. Она прикинулась мертвой, Слав. Серьезно? Все, она убежала. Фу, какие гигантские. Жесть. И чё они плавают-то? А? Чё же они плавают? Неужели что-то вкусное есть в воде? Ой, вон еще две, Слав. Или ты их и снимаешь? А, нет. Я сначала вот их увидела. Гигантские, а потом вон те две, смотри, плывут. Вон, глянь.
О, они как будто они дерутся. Ты, может, тут пошли, да?